В 2014 году Пол Маккартни выпускает 12-дюймовый сингл с песней «Hope for the Future» – «Надежда на будущее». Я также в год его выпуска купил этот сингл, и вот до сих пор он у меня стоит на полке в запечатанном виде. Этот сингл Пола Маккартни является результатом его работы в качестве композитора видеоигр. Трек «Hope for the Future» Пол создал как саундтрек для игры шутер от первого лица Destiny – «Судьба». Так называется эта игра. Был еще снят видеоклип для этого сингла, в котором Пол Маккартни появляется в виде голограммы и бродит по миру Destiny. Сингл «Надежда на будущее» – это триумфальная масштабная баллада, подобная тем, которые вы слышите обычно в конце эпического голливудского блокбастера. Сингл был записан на студии Abbey Road с оркестром из 106 человек. В записи сингла также принимал участие сын известного битловского продюсера Джорджа Мартина, Джайлз Мартин. Кроме песни «Hope for the Future», Маккартни вместе с композиторами Марти О'Доннеллом и Майком Сальватори принимал участие в написании 50 минут музыки для игры Destiny. Для этого Маккартни погрузился в работу над партитурой, даже достав свое старое оборудование, которое он последний раз использовал при записи альбомов Beatles. Таких примеров, как оркестр клуба одиноких сердец Сержанта Пеппера и Револьвер. Следующий студийный альбом Пола Маккартни под названием Egypt Station был выпущен в 2018 году. Он выпускался в двух вариантах – на 2 винилах и на 3 винилах. Дело в том, что сейчас физически этого альбома у меня дома нет. Он находится в доме моей дочери в Англии. Я был там пару месяцев назад, я этот альбом сфотографировал со всех сторон и смогу вам показать только фотографии. И я надеюсь, что наступит тот час, когда этот альбом сможет присоединиться к моей коллекции. А пока давайте я вам про него расскажу и покажу его фотографии. Автор обзора этого альбома The Guardian задался вопросом, почему выдающийся из ныне живущих авторов западной популярной музыки все еще чувствует, что ему нужно проявить себя, выпустив десятки популярных альбомов и десятки песен-хитов. Пол Маккартни мог бы проводить время бездельничая на мягких диванах из веганской кожи. Он мог бы свои 76 спокойно наслаждаться статусом патриарха западной поп-культуры, обучая 8 своих внуков асанам йоги или игре на пианино. Но сэр Пол снова неутомимо выпускает новые альбомы. Но Полу Маккартни не нужно работать как на конвейере, чтобы постоянно напоминать о себе. Он записывает альбомы только тогда, когда у него накопилось достаточно достойных песен. Журнал Rolling Stone написал, что если составить список всех авторов песен, сочинявших отличные мелодии в 1958 году, а потом наложить на него список тех, кто все еще писал блестящие песни в 2018 году, то результат будет один – это Пол Маккартни. Спустя 60 лет после Love Me Do легендарный Маккартни продолжает добавлять новые жемчужины в свой песенник, подтверждая, что он единственный гений, который может это сделать. Один из продюсеров альбома Egypt Station Грег Керстин говорил, что Маккартни хотел избежать чего-либо звучащего обычно, и значительная часть этого альбома действительно этого не делает, отдавая предпочтение экспериментальному Маккартни. Альбом Egypt Station довольно красив и представляет собой глубоко эксцентрический цикл песен в стиле альбома Ram. Заслуга в модулированном современном блеске альбома принадлежит Грегу Керстину, одному из продюсеров альбома Адель 25, получившего, как вы помните, премию Грэмми. Альбом открывается довольно угрюмой песней I Don't Know. Ее мрачность почти беспрецедентна в каталоге Маккартни, и у этой песни есть спутники на всем альбоме Egypt Station. Например, задумчивая «Конфиданте» «Доверенное лицо». Еще одна песня, которую можно считать данью уважения Джону Леннону. «У меня вороны у окна, собаки у моей двери», поет Маккартни в песне I Don't Know. «Я не думаю, что смогу выдержать больше. Что я делаю не так?»
На альбоме Маккартни смешивает пасторальные акустические мечтания, такие как трек «Конфиданты», с интимными фортепианными признаниями, такими как песня «Do It Now», в которой пожилой и мудрый Пол размышляет о типе эмоциональных решений, которые вы ищете, когда понимаете, насколько коротка жизнь. Трек «Dominoes» – это одна из тех лучших песен Пола, которая кажется одновременно эмоционально открытой и прямой, но в то же время и загадочной. При всей своей традиционности звучания и узнаваемости стиля Маккартни, эта песня кажется совершенно свежей и новой. Боссанова Боб в треке «Back in Brazil» «Назад в Бразилию» говорит о том, что Пол не против заимствований из других культур. Трек «Who Cares» звучит как отголосок рок-н-ролла эпохи группы Винс с воодушевляющим наставлением любимого дедушки и пояснением, как победить хулиганов. В целом, альбом Egypt Station радует как поклонников Пола Маккартни, так и поклонников Битлз. В нем нет экспериментальности и творческих новаций, которые бы вызывали неоднозначность в восприятии, как в его альбомах проекта The Fireman и альбоме New. Честный прямой альбом Egypt Station полон откровенными размышлениями, обаянием и оптимизмом. Это дневник опытного путешественника по жизни, который решил поделиться с нами своими познаниями и опытом. Ну и наконец, я вам представляю последний альбом Пола Маккартни в его дискографии. Альбом называется «Маккартни 3», он вышел в 2020 году. В моей коллекции данный альбом представлен оригиналом, выпущенным в ЕС. Несоответствие между первоначальными рецензиями на первые два сольных альбома сэра Пола «Маккартни 1» и «Маккартни 2» и их более поздним переосмыслением и уважительным признанием публикой позволяет предположить, что сольные альбомы Маккартни раскрывают свою истинную славу только с течением времени. И об этом уместно помнить при оценке третьего альбома сэра Пола. Мы знаем, что альбом Маккартни 3 возник в те смутные дни, когда его создатель застрял в своем фермерском доме в Сассексе во время царствования злобного ковида. И ведь что примечательно, так это реакция Пола Маккартни на стесненные обстоятельства. Его желание даже в это время вести активную творческую деятельность вызывает уважение. Хотя другие утверждают, что ему просто было скучно. Но тут будет уместным напомнить поговорку, что каждый судит по себе. Альбом Маккартни 3 менее амбициозен, авантюрен и откровенен, чем его одноименные предшественники, но по-прежнему доказывает, что почти 80-летняя поп-звезда-мультимиллионер, устроившийся в своем сельском поместье, все еще может заниматься музыкальным творчеством. Все-таки, я думаю, это не один из тех альбомов престарелых рокеров, которые или насмехаются над современными рок-группами, или топят слушателей в их и своей ностальгии об ушедшем. Здесь есть и нежное, и личное. Маккартни – автор целого ряда всемирно известных мелодий, и, безусловно, мы ждем новых таких же мелодий на каждом следующем альбоме мастера и расстраиваемся, если этого не происходит. Много ли на этом альбоме песен, которые вызывают у вас желание им подпевать? На этот вопрос, я думаю, каждый ответит сам. Безусловно, можно говорить об определенных недостатках альбома, высчитывая взаимоотношение количества его приятных моментов и слабых мест. К примеру, один критик написал об альбоме так: он монотонный, повторяющийся, лишенный музыкальных идей, лирически поверхностный и еще более загрязняет дискографию Маккартни еще одним механическим бездумным альбомом. В этом наборе песен нет ни одного трека, который можно было бы назвать вечной классикой. На самом деле этот альбом – это просто пердеж Маккартни в студии. И это не то, что заслуживает серьезного внимания. Но от себя скажу, что я таким критикам искренне желаю получить оценку их жизненных достижений в такой же манере. Думаю, это было бы справедливым. Безусловно, это очень полезно и хорошо, что есть те, кто готов критиковать даже признанных легенд и кумиров большинства, если человек искренне считает, что критиковать есть за что. И как вы понимаете, это за что найдется всегда, ибо никто не идеален. Да, мне тоже этот альбом кажется несколько однообразным, да и вокал почти 80-летнего Маккартни объективно стал слабее. И это стало слабым местом многих песен этого альбома. Но безусловно, в этом нет вины исполнителя. Мы все стареем. Но как бы там ни было, в альбоме есть интересные идеи,
И, возможно, он звучал бы абсолютно иначе, если бы можно было усилить вокальные партии и разнообразить инструментальное сопровождение за счет участия приглашенных музыкантов. Но есть как есть, ведь этот альбом изоляционного периода. Да и сам Маккартни, говоря о записи этого альбома, как бы оправдывается. Это было очень весело. Речь шла о создании музыки для себя, а не о создании музыки, которая должна выполнять какую-то работу. Я просто делал то, что мне хотелось делать. Я понятия не имел, что в конечном итоге это станет альбомом. Думаю, и появление в 2021 году альбома ремиксов Маккартни 3 Imagined, как альбома реинтерпретации ремиксов и каверов на песни альбома Маккартни 3, всему вышесказанному дает подтверждение. Как бы там ни было, подавляющее большинство обзоров альбома Маккартни 3 со стороны музыкальных критиков было более чем положительным. Альбом стал номером 1 в чарте Великобритании и дебютировал под номером 2 в чарте альбомов Billboard 200 в США, а также был номинирован на премию Грэмми в категории «Лучший рок-альбом». Альбом также вошел в десятку лучших и в других странах Европы. На этом я завершаю обзор альбомов Пола Маккартни, присутствующих в моей коллекции винила. Я надеюсь, среди зрителей моего канала найдутся те, кто просмотрел все части этого обзора до конца. Я надеюсь, вам это было интересно. Вы понимаете, что сделать обзор 40 альбомов – это довольно-таки нелегкая задача. Я бы хотел, чтобы представители молодого поколения, которые сегодня слушают и увлекаются различными музыкальными направлениями, обратили свое внимание на наследие уникального мастера музыки Пола Маккартни. А люди, которые ближе по возрасту к моему поколению, чаще вспоминали о творческом багаже сэра Пола и старались расширять границы своего восприятия музыкального океана. Я хочу напомнить зрителям моего канала, что 24 февраля этого года исполнилось 2 года с начала полномасштабного вторжения Российской Федерации на территорию Украины. 2 года полномасштабной войны. Войны, которая на самом деле началась 10 лет назад, в 2014 году, с момента, когда Российская Федерация захватила Крым и оккупировала часть Донецкой и Луганской областей. Мэр нашего города Киева недавно привел статистические данные за последние 2 года. За последние 2 года в городе Киеве воздушная тревога звучала около 1000 раз. Было разрушено или повреждено в городе 800 жилых зданий. 122 здания – это учебные заведения. 18 зданий – это здания здравоохранения и 17 учреждений социальной сферы. Я хочу зрителям своего YouTube-канала напомнить об одной маленькой детали. В конце февраля 2022 года, когда огромное количество населения Украины бежало от бомбежек, то мамы со своими детьми, которые вынуждены были покинуть свои дома, свои города, они у своих детей на спине маркером писали их имя, фамилия, отчество, год рождения, с какого города и телефон, по которому можно связаться с родственниками. Это делали для того, что мамы боялись, что они не выживут. И чтобы потом их детей могли идентифицировать и найти каких-то родственников этих детей. И, к сожалению, к огромному сожалению, такие случаи были, когда детей таких находили, а родителей рядом с ними не было, потому что родители погибли. И я хочу, чтобы жители Российской Федерации, когда они будут думать о том, а почему украинцы не хотят с ними жить в их русском мире, вспомнили об этой детали. Ну а на этом на сегодня все. Приятного прослушивания музыки и мира нам всем. До свидания.